Всем привет. Что, едем на рыбалочку. У нас уже начались приключения. На Жигулях оборвала шаровую. Было-было, такого еще бы я не было. Так что, пригоды начинаются, ребятули. Рыбалка продолжается. Всех, всем доброго дня, утра. Что-то пошло не так, лошара, надо следить за машиной, да, говорят, иногда колеса трогать, позвонил кентун, говорит, а ты колеса дергайся иногда, Я говорю, шляпу дергаю иногда, а не колеса, так что все, продолжаем. Так, что, мы уже в машине, час работы, ребятули, язык до Киева, ДВД, что? Проезжали люди, кажу, что такое вот так, вот так. Он говорит, а тут хлопчики есть, сейчас возим тебе. Братуха у него есть шаровая, все есть. Красавчик, 600 рублей, Варваровка, хлопцы, кому надо будет, номер дам. Молодец, прилетел, полчаса работы. Больше искал, чем работали. Так что всех благ, едем на ставок, не знаю, места есть, чи нема. Но продолжается наша рыба, рыбалочка. Я надеюсь началось плохо, закончится хорошо. Так что всех всем гарного перегляду, Роман и Фешантер Юэй. Так что продолжаем. Летим на ставочек. Ставочек уже рядом был. Так что працюем. Хорошо, что, доехали. Приехали на ставочек. Место, конечно, заросло. Было такое гарное место. Тут так, тенечек. Колысь Летом тут классно, вот там тенек. Рыбачишь, становишься. Но подзаросло чуть-чуть. Ну ничего, вейдерсы есть. Зайдем чуть-чуть подкосим у вот там. Вот у сейчас подкосим и будет вот так закидываться. Эту чуть-чуть прорядим Ну а что работать? Надо працювать. Я давно сюда хотел. Тут русло, вот там и да. я помню, когда плавал, там ракушнак я бачил. И хлопцы все сидят с той стороны и возят сюда, под эту сторону. Понял? Сейчас попробую. Когда-то я тут рыб, клю, э, рыбачил на том месте. Тут два места их на этой стороне. На том мы там с семьей тогда были. Есть видео, там Марик еще маленький. Когда он ведро, ведро рыбы наловил. А он Тина. Ну, ничего страшного. Сейчас что-то будем рыбать. Поставим, может, первые посередки по то поставим и пойдем косить а потом будем докидывать потихонечку так что все раз, разлаживаемся будем включаться по мере поступления работы так что працюем все развернемся поставим машинку и будем потихонечку распаковываться распаковку делать. так что гарного перегляду всем привет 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 был с утра еще. Все, добрались, добрались, уже разложились, бачите, уже подник разложил. Сейчас промеряем. ему. у нас я же говорю, колись я плавал. Помню. Было, было этот. Как его зовут? Как он называется? Ракушняк. Був ракушня. с краю, да, с краю. То есть, короче, суть какого рода? Здесь два места. Сколько, что я вам и сказал Два места, два места. Яки, э, а все оттуда, оттуда возят сюда под эту сторону. Я помню, когда мы здесь рыбачили, я купался. И я так понимаю, что русло вот тут проходит по этому краю, здесь. и ракушняк. То есть было куча ракушняка. От берега где-то метров 5-10. Так что будем пытаться облавливать эту часть. Все, под Поставил, сейчас. Так. У нас инлайн монтаж идет. Мы продолжаем продолжаем его облавливать. Нам понравилось. Мне он нравится. Вот, так что будем мы его сейчас запускать. Запустим его, запустим... Э, сейчас мы запустим инлайн на Карпика. Опа, розовый. А на... На Амурчика тут Амур есть. И хорошие инцепляры есть, такие крепкие. И такой есть, так что будем разлавливать, разлавливать. Мне этот ставок нравится, но он такой сложный. Хорошо. Вот он, наш инвайн. Розовый попапчик уже заряженный. Сейчас цепляем у нас. Есть уже сделанные стики. Цепляем стик и вперед. Вот. А потом будем подготавливать место дальше, чтобы процесс и шел. А то будем потихонечку облавливать этот, подготавливать свое место. Так что хочется уже, хочется закинуть. Утро у нас началось с поломки машины. Ну ничего, бывает и такое, что делать. Так, вот такие наши стики, как на той рыбалке были. Цепляем мы его вот так вот, чуть-чуть с этой стороны загоняем и прикручиваем вот таким узелком, как типа делаем петлей за узелок. Оп, и подтягиваем. Все и получается вот такая вот такая штука получается, арно. Все отправляем отправляем в путь ни хвоста, ничего чешуи. И будем. Сейчас закинемся, потом закормимся. Тут закормим. Будем очекувать на поклевочке. Так что, ребят, работаем. Все, всем гарного перегляду. Включусь в любом случае, когда обтянуть буду рыбу. Ми на Варваровке. Ми знаходимось за Утятником. Це на другої стороні, где мы були, только ми на другой стороні. Тому що, не знаю, я тут лов... рибачив колись давно. Коротше, що я сюди приїхав, на цю сторону. по этой стороне два, два, места всего. И все стараются и там. И у кого кораблики возят под эту сторону. И я что помню, что когда я вот был тут, я купался, плавал, нырял. И суть какого рода. Я вот где-то от камыша метров ну, до 10 грубо. Ракушняк. То есть от от, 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 от мак, э, камыша, от камыша метров 5 и пошло туда, метров 5 тоже где-то идет ракушняк. О. И что я вот это думаю, приехав я сюда с этой стороны попробовать стать для того, чтобы вы поняли, попробовать покидать вот здесь близко потому что я помню, я здесь я мурчика ловил на всем месте не великого, ну такого до килограмма, а экземпляры тут есть такие, добрые так что карапчучулок есть, все есть вот, так что решил я с этой стороны стать попробовать в цей раз отсюда так что будем пробовать так, у нас сейчас флетик запустим флетик флетик у нас со смородинкой Бу, помню в том уроке, бачу, хлопцы, вроде как на смородинку, но такой сиреневый. Амурчика ловили. Я заколотил амур толстолоб. Фишдрим. Амур толстолоб. Вот такой. Так что сейчас запустим. Звоняйте за ветер. Я не знаю. Я сюда как приезжаю, Я приезжаю. У меня какая-то зараза за мной гоняется. Я встал с этой стороны. Обычно стою с той стороны, ветер дует. Вы поняли? В лицо. Стал сюда, блядь, опять ветер в лицо. Ну это какая-то какое-то издевательство. Так что за звук извиняйте. Петличку еще не купил. Звук может быть такой. Не ахти. Так что вы меня звоняйте. Пока Возможності нема купить петличку. Стояла она десь 4000 гривосей. Так що ми показі її купити. Це нормально. Какашу. Чтобы вам було гарно чути мен. Ну а пока будем таким образом. Так что извините за неподобство. Працюем. Хочу попробовать сегодня здесь, с этой стороны. Надеюсь, что мы что-то зацепим. Будем працевать, Мы Сейчас заброшусь и закормлюсь. Так. Вот такая у нас история. Мы намочили в той раз. Я не намочил, но гад вырвало сразу же. Так что... Підмочили мы репутацию ей. Ставим. Зажимаем. Кишки полизли лишнее. Опа. Ну, что там таке? Отдай. Сейчас воно якась... Что надо поплювать, чи что. Так, ладно. Вот такая у нас презентюлечка. Первый пошел. Так что... Шо... Ждем поклевочек, ребята А с вами мы побачим Как тянуть будем рыбку Так что Всем вам Гарного перегляду, романчик с вами Ой Как обычно Без исполнения не может У нас фидер Что у нас за фидер Давайте Форс ранг Force ранг фидер 3,6 180 грамм кажется Не знаю, он мне нравится Обалденный, вообще, именно супер Это флагман Флагман молодцы, ребята Нравится мне Force ранг Сейчас бы зацепить Посмотрим, как он спрацюет Ну, на тяжелую рыбу Потому что маленькую рыбу мы тянули на него Карасика Он да гарно працюет а крупничок мы еще не тягали на него. Так что не хвоста, не чешуи. Пошел. Опа! Вот так. Есть такое дело. Другий пошел. Все. Сейчас будем закармливаться и ждать Так что всем гарного перегляду. Працюем. Так что продолжаем. Сейчас мы закормимся. Приготовим закормку. Приготовим закормку. лопаточка? О, какая вода грязная. Ничего, сейчас сварить здесь приготовим ему Что у нас? У нас все по старой схеме. Единственное, что это у нас зерно. Гляньте, как красиво. О! Все по старой схеме. Пелец. Макуха. Пелец, макуха. Единственное, что нет у нас кукурузы старой, вареной. Потому что не успел я до нее добраться. Не получилось съездить. Надо ехать на рынок, я не поехал. Так что мы купили он баночную. И будем сегодня працевать с ней. Она помягче, уже коробчичку понравится больше с этим самурчиком. Так что маловато, конечно. Но ничего. Добавим еще, оставим на, на рыбалочку. Хотя у нас еще одна баночка есть. Ну то еще на вечерний забор. Нам надо шипотило, чтобы на вечерний забор. Так что у нас вот такое вот. Сейчас добавим еще пелец. Надо уже пелец заказывать. Так, есть такое А, есть. есть у нас еще вот такой пелец, холибудик. Оп, сюда есть такое дело. Вот так. Вот такая вкусняшка получается у нас. Так что сейчас закормимся и будем ждать, чекать на поклевочкой. Та чуть-чуть почистить надо по краям. Я так две закинул в удочки. Карповичок-то фидер закинул. Хоть пока будем чиститься воно, постоить. закормимся. Так что, працюем, ребят. Сейчас будем закармливать. Так, ребят, у нас клювание. Простите за ветерок, конечно. Ветер дует тоже сильно. Но... Посрадишься. Дождь пошел, но мы не теряемся. Наш падает. Падает, короче, зонтик. Держу зонтик. Жарю себе мяско. Дождик идет. Все под контролем. Все как обычно. Батя везет. Так что, вот такая движуха у нас. Спрятались от ветра. Глядь, тучи какие. Там у нас удочки. Там вот удочки стоят. А мы спрятались под зонтиком, жарим себе мяску. Так что приятного аппетита. Да у нас уже тоже зайчик остановился. Ну, прошел. Ну, подзатянуто так. Ну, оно сейчас протянет, наверное, ветром. Так что самое интересное, не, не должно быть от дождя. А винги. Что за, короче, синоптик. Нормальная движуха. А у нас уже мяско подрумянивается. Глянь, якое Ух. Скукотища, конечно, одному. Ну, а что Так что, вот такие пирожульки. Так. Ну что, всем приятного аппетита. Мяско поджарилось. По скромненькому. Солнышко вы бы вышло. Погодка супер, прошел дождик, удочки стоят, мы закормились. Надеюсь, сейчас после дождичка начнет проклевывать под вечерок. Маленький дождик нас шуганул, пока готовили кушать. Так что быстро сейчас перекусуем и перезарядимся и будем ждать. Так что всем приятного аппетита, гарного всем перегляду. Снимаю мало, потому что ветер такой, как я не знаю где, как обычно. Так что только по факту буду снимать. Всем приятного аппетита. Гарного перегляду. Включимось на клювании. Так, а что у нас? Четыре удочки. Inline со стиком. Flat. Ну флет, просто флет. Flat. flat с бойлом Попап Тут у нас пружина, червяк опарыш, красный червяк, ну, этот земновозный. И тут у нас просто кукуруза. Баночная кукуруза на крючке, на обычном. Давно я так не ловил, так что стоит так. Что первое клюнет? Ждемо. Нарешті было клювание. Но мы его прозевали. Да. Да, прозевали. А не, ребята, ну что я вам хочу сказать? О, лянь-то что у нас есть, Бачите, ну уже не зря, хочу вам доповести. Да, Ляя как красноперка, да? Чешется. Мабуть красноперка. Так что наша поездка уже прошла не зря, но бестолково. Тупо бестолково. Ну ничего. Цей ставочек хороший, но не дуже. На него мы больше пока не приедем. Ну не знаю, взагалі мне он не нравится. Ну, он не нравится, но не нравится. Так что ставим лайк. И не знаю, ждем еще. Ну, надеемся, что будут поклевки. Так что працюем Еще у нас пару-тройку часиков посидим. Оба Надеюсь, может клюны. Кормили вчера целый, целый день кормил. Но я ж кажу, что вообще, ну вчера ветер, дождь был. Я даже и не снимал эти все моменты, потому что ужас, что творилось. И дождь раза три, скал. Так что сработало пружинка у нас, червячок опарыш. Так что первая сработала, бачите, опарыш сработал у нас. Ну, працюем далее. Опа, у нас клювание, смотрите, как... Опа. Прозевал, да? Ну да. А так хорошо клювали. Бляха-муха. Ой, блядь. Все. Нахуй. непонятно. Ну, был удар конкретный. Непонятно, но был удар. Нема поклевок. Рыбы нема. Погода наладилась. Вроде бы, якобы. Ну, нема. Ничего. Я в этом ставке разочарован. Полностью. Может, опять же, не сезон к этому ставку. Не знаю еще. Так, ну что. Прошла доба. Как она началась с поломки шаровой, так она и закончилась. Всего лишь было два клювания таких результативных, типа плотвы. И все. Так что, едем до дома, до дома. Больше мы сюда не приедем. Взагали? или по какой-то веской причине, я не знаю. Того. Он нравится, но не нравится. Ловить на я на нем не могу. Уже четвертый раз сюда приезжаю, третий раз в этом роте. И ничего у нас не получается. Так что прогреваемся, дергаем до дома. Надеюсь, проедем до без происшествия, если шов включусь. Все. До наступных встреч. Ставьте лайки, подписывайтесь знаю, что контент хреновый на данный момент пока ничего такого нету, ну а что мы ищем, ищем, есть один словочек, ну пока туда, что мы съездили, порыбачили, интерес есть, но это ж это ж не тот интерес, хочется ж э, найти его зловыйти, пока не получается у нас, так что всем добра, обнял, прижал, все, Роман Юэй. так что працюем.